Большим о маленьких. Приветствую, дорогие друзья. Программа «Большим о маленьких». Меня зовут Александр Букарев, и прямо сейчас я вам рекомендую подписаться на наши соцсети Рутуб, ВК, Телеграм, чтобы смотреть трансляцию, писать комментарии, участвовать в нашем обсуждении чего, конечно же, здоровья детей, да и, кстати, не только детей, мы обсуждаем абсолютно все. А с нами на связи Антон Равдин, педиатр, который как раз нам в этом помогает. Приветствую. Да, добрый день, всех рад приветствовать. Замечательный день, даже вот солнышко выглянуло. Прям погода радует. И слава богу, потому что в последнее время было не прям радостно. Немного сыро. Хмуро. Да, вот, наверное, хмуро правильно будет сказать. И еще и сезон такой, когда все равно все заболевают. Я вот тоже немного простыл тут, вот пока что лечусь. И как раз вот у нас первая тема с этим связана. И вопрос такой. Вот, кстати, очень интересный для меня в том числе. Правда ли, что сиропы от кашля не помогают? Я всегда думал, что помогают. Вроде и вкусные такие, и нравилось. Вот там мама в детстве наливает на ложку, ты ее выпиваешь, вкус такой приятный, вроде как-то и по горлу вот потекло, стало хорошо. Вот помогают или нет? Хочется сразу сказать, что у нас, видимо, с вами было разное детство. Видимо, да. Потому что те сиропы, которые сейчас выпускаются, используются, они действительно вкусные и приятные, и запах у них не отталкивающий. В моем детстве таких не было. Да, корень солодкий, мед в репе, да, ну, что-то такое. И толченый мукалтин, да. Ну ладно, бог с ним, не о том. На самом деле вопрос очень интересный, правильный, нужный, важный для обсуждения. Потому что сиропы от кашля-то как раз работают. Основная проблема именно в том, что они работают. И это как плюс, так и минус. Плюс — это для взрослых. В чем большая разница лечения кашля у детей и взрослых? Принципиальная разница. В том, что дети маленькие, особенно там первых нескольких лет жизни, ну там лет до 2, они вообще не откашливаются толком. А новорожденные дети, в принципе, ничего вам никогда не откашляют самостоятельно. Первые месяцы жизни. Лет до 5 они кашляют в принципе плохо. Это вот редкий ребенок, с которым можно договориться, чтобы вот он прям специально покашлял и откашлял не до комфорта, а именно вот пока эта мокрота не выйдет, если она там есть. И из этого складывается как раз вот та самая основная причина, по которой мы эти сиропы стараемся детям не назначать. Да, конечно, есть еще и анатомофизиологические особенности. Просвет дыхательных путей более узкий, быстрее и проще оттекает слизистая бронхов. Соответственно, этот просвет становится еще более узким. И если туда, представьте себе, еще и мокроту загнать, то, собственно говоря, возникает вопрос, а чем дышать-то тогда? Да, как дышать, через что дышать? А оксигенация, она осуществляется, то есть насыщение кислородом крови, она осуществляется в терминальных отделах бронхов, то есть в конечных. Да, у нас легкие, они делятся, как врачи говорят, дихотомически, то есть каждый на 2. То есть вот идет веточка, от нее отходит, идет веточка, трахея, от нее отходит 2 главных бронха. Эти 2 главных бронха, каждый делится на 2. Эти, в свою очередь, еще на 2, ну и так далее, да, до конечных вот маленьких альвеол уже, которые в конце находятся. И вот именно в этих альвеолах происходит газообмен. Да, углекислый газ выходит, а кислород заходит. Как мы помним из уроков биологии. И вот для того, чтобы этому кислороду из воздуха попасть туда, в эту альвеолу, надо, чтобы на всем пути выше были проходимы эти дыхательные пути. А если крупные фракции этой мокроты еще и в узких бронхах будут перекрывать часть этих просветов, то, соответственно, ребенку придется дышать чаще, чтобы скомпенсировать недостаток этого кислорода. Мы даем на это дело еще и сироп. Сироп разжижает слизь. Слизь что делает? Стекает глубже. И финально цементирует все дистальные отделы этих бронхов, то есть конечные отделы. И, соответственно, ты вроде дышишь, но ты не продыхиваешь.
Мгм. То есть дыхание со стороны, вот как акт дыхания, оно вроде бы есть, но газообмена при этом нет. Ну, не то чтобы прям совсем нет, конечно бы человек задохнулся бы тогда, но, естественно, газообмен ухудшается. А что нужно сделать, чтобы эту мокроту оттуда эвакуировать? Нужно откашляться. Сможет ли вам годовалый ребенок откашляться так, чтобы эту мокроту выплюнуть из себя? Нет. А родители не готовы вибромассаж грудной клетки, стучать, вертеть, крутить его. Это очень сложно. Ну и сам ребенок, собственно говоря, малоэффективно это будет делать. Вы можете ему постучать, покрутить, повертеть. Эта мокрота немножечко там сдвинется, и ее будет проще откашливать. Но для того, чтобы ее откашлять, надо кашлять. А попробуйте его заставить кашлять, чтобы вот он взял и минутку прям непрерывно покашлял. Да почти нереально. Поэтому у детей эти сиропы не используются. Проще увлажнить воздух, сделать так, чтобы эта мокрота стала, ну, не густела до конца, и, соответственно, со временем этот ребенок ее откашляет. Это первый момент. Ну и второй момент. Тоже относящийся исключительно к детям с их характерными особенностями того, как они болеют. У взрослых, если течет нос, насморк по-простому, да, они редко от этого кашляют. Они ходят, выплевывают эту слизь с задней стенки стекающую, высмаркивают нос, соответственно, слизь оттуда эвакуируют и используют там спреи какие-нибудь для комфорта и просто периодически сморкаются. Все. А у детей эта слизь по задней стенке течет, и они с ней ничего не делают, и от этого начинают кашлять. И 90% всего кашля у детей – это слизь, стекающая по задней стенке глотки. Причем кашель этот со стороны кажется влажным, булькающим, как будто бы там действительно в трахее, в бронхах есть какой-то процесс, который, ну, прям необходимо полечить и обязательно воздействовать на легкие. Но при этом в легких вообще ничего не происходит, и все с ними хорошо. И если мы дадим на такой кашель какой-нибудь сиропчик, хотя сиропчики тоже разные бывают, сейчас об этом тоже буквально пару слов скажу. Дадим какой-нибудь сиропчик, и эта слизь потечет еще активнее из носоглотки, то ребенок еще больше начнет кашлять. И это ребенок, которого вообще невозможно будет уложить, потому что когда он ложится, эта слизь активнее начинает затекать, и кашель усиливается. Вы ему даем сиропчик, он ложится и еще сильнее начинает кашлять. Все, и как результат ребенок просто не спит. Он не спит днем, он не спит ночью, он изнурен от этого кашля, у него уже болит грудная клетка, родители уже сами с синяками под глазами, а просто потому, что дали сиропчик, понимаете, который, вот, как вы говорите, вкусный, сладкий и вроде как помогает. Ну вот он помогает разжижить эту слизь и мокроту, помогает, действительно, он эффективен, но как результат мы видим только один негативный. То есть, получается, детям говоря, его давать вообще не стоит? Только по рекомендации врача в абсолютно маленьком таком количестве случаев. А если... Лоры могут назначить условно сироп от кашля, потому что они хотят разжижить слизь в полости среднего уха, чтобы не было потом проблем со слухом, если случился эксудативный отит. Да, лор может назначить. Если это более взрослый ребенок, и у него синусит, то есть воспаление гайморовых пазух, к примеру, гайморовых пазух, лор тоже может назначить препарат, который разжижает эту слизь, чтобы, соответственно, легче она отходила. Ну, как вариант, да. Если это ребенок более старшего возраста, и у него подтвержденный бронхит или пневмония, и нам нужно сделать так, чтобы он эту слизь легче откашлял, и он может это сделать. Да, педиатр может это назначить и так далее. Но в подавляющем большинстве случаев они не нужны. И плюс сиропчики бывают действительно разные. Одни сиропчики стимулируют кашель, другие сиропчики разжижают мокроту, да, некоторые из них еще и стимулируют выработку этой мокроты, а третьи сиропчики, наоборот, подавляют кашель. Да, и они абсолютно разные сиропчики. Не ведитесь на уговоры фармацевта попить вот этот вот сиропчик, он вроде бы неплохой. Да, это практически дословно, что они вам скажут. Да, когда вы придете, ну, собственно говоря, что спросили, то и получили. Да, когда приходите, говорите, вот у меня тут ребенок что-то кашляет, температуры нет,
ну, кашляет так сильно, что бы ему попить? И вам говорят, а вот этот вот возьмите, он вроде неплохой. Да, вот вы 2 врача и полечили ребенка. И в итоге коробка лекарств таким образом пополняется, эффекта от этого никакого, врача все равно вызывать. Ну, не проще ли сократить путь до врача и до получения искомого результата и сразу прийти к Но при этом доктору? вроде неплохо. Но вот, кстати, по поводу кашля, вот немного отойду от темы. Помню себя в маленьком возрасте, сестра тоже через похожее проходила, когда ребенок, наоборот, постоянно кашляет, ну, уже относительно взрослый, ну, там, лет 7-8, и он перестает кашлять ночью. Вот это почему может происходить? То есть он вроде бы, да, ходит, кашляет постоянно, вот ему говоришь, не кашляй там, он кашляет, вроде бы ничего, никакого отхаркивающего там эффекта нет, но он все равно кашляет. Не, ну, слушайте, это как конкретного ребенка надо смотреть. Тут все зависит от того, чем этот кашель вызван. Если это заболевание в целом там в тех же бронхах, то да, он в течение дня ходит, активнее двигается, чуть чаще может кашлять. Ночью он ложится, ну, все равно он кашлять будет, он просто не так часто и не так активно, да, там, при том же бронхите. Но кашель все равно будет, просто днем, да, он может быть чаще. Если это фарингит и очень першит горло, то да, он днем будет постоянно кашлять, потому что он и разговаривает, и глотает, и чем-то занимается. Ночью он ложится, и, собственно говоря, его эти рефлексы, вызванные першением, особо уже не докучают ему. Ну, Мгм. такой, знаете, вопрос Особенности. обсуждаемый, да. Мгм. Понятно. Но вот возвращаясь к теме сиропов от кашля, получается исключительно только по рекомендации врача. Все остальное... Детям 100%, особенно дошкольного возраста, 100% не стоит самостоятельно начинать давать сироп. За каким-то редким исключением, но про таких детей вам доктор сам скажет. Если это какой-то ребенок с какими-то определенными особенностями, определенным заболеванием, то доктор вам скажет, да, что вот в следующий раз вот такое увидите, начинайте сразу вот это давать и так далее. Но таких детей единицы. В подавляющем большинстве случаев не надо. Правда. Мгм. Большинство кашля — это аденоидит, это вот те самые сопли, стекаемые по задней стенке, и они не нуждаются в лечении сиропчиками. А если это бронхит или пневмония, ну уж тем более доверьте лечение все-таки профессионалам. Да? Дорогие друзья, записываем и запоминаем. Сиропы – это не лекарство от всего. Если кашляет, то, может быть, не надо. Лишний раз лучше к врачу сходить, а там уже порекомендуют, если это действительно необходимо. А вот сейчас давайте предлагаю перейти к одной действительно вот прям близкой ко мне теме, потому что сам спортивное питание принимаю, и вот интересно всегда было, потому что с малых лет занимался спортом, и таким активным спортом, дзюдо, требовались различные вот там изменения в питании, то поменьше надо было есть, то потом резко надо было набирать мышечную массу, ну и, соответственно, с моментом роста вот это спортивное питание, оно в жизнь пришло. Но по большей части могу сказать, что вот действительно лет там до 15-16 спортивное питание в виде порошков не употреблял, только обычная пища. Но вот интересно, а можно ли, вот тут такой как раз вопрос у нас, мой ребенок ходит в спортивную школу, а может ли ему навредить спортивное питание типа протеина, и как это там может повлиять, например, на его печень или почки? Ну, вот, как говорил мой один хороший знакомый спортсмен, все спортивные результаты, которые могли быть достигнуты на грани человеческих возможностей, они уже 100 лет назад достигнуты. Сейчас для того, чтобы достигнуть каких-то высоких результатов в спорте, нужно чем-то дополнительно стимулировать свой организм. Да, то есть уже перепрыгивать через возможности природы, которые нам подарила вот какую-то там физическую, допустим, определенную предрасположенность у кого-то. Да, вот. Для того, чтобы добиться какого-то результата, нужно свой организм прокачать. Угу. Чем прокачать? Ну, из
минимально вредного, это то, про что мы сейчас будем говорить. Да? Это спортивное питание, так называемое. А все остальное уже, там все эти химия, лекарства, гормоны, вот это все, это уже, конечно... Ну, это да, это да, отдельная история. Да, скажем так, не полезно для здоровья. По поводу спортивного питания. Если ребенок ходит в спортивную школу, у него активные тренировки, то как минимум для начала, как вы правильно сказали, у него должен быть перестроен его рацион питания. Да? Он в первую очередь должен получать дополнительный колораж и дополнительное количество белка для того, чтобы его мышцы быстрее росли. Именно из пищи, а не извне. Если мы видим на каком-то этапе, тренер условно, да, это видит, что он перестал уже набирать мышечную массу на своем питании. Да, человеческий организм, он не может съесть столько белка, сколько он может тренироваться при этом, да, используя только пищу. Не можете вы сожрать, прости господи, 5 килограмм куриной грудки за день. Да, если оно, это нереально просто. Да, можем, но сложно. Я пробовал. Да, можно, но сложно, особенно когда это нужно сделать каждый день, да? Да. Поэтому, да, вот тут уже начинает подключаться протеин. Но когда это возникнет? Явно не в 7-10 лет. 100%. Нужно понимать, что все протеиновые батончики, например, которые сейчас активно продаются, это очень модно стало, да, что это не углеводный батончик всем известной марки с нугой и шоколадом, который вроде как вредный, потому что там много сахара, кариес и вообще один негатив. А это прям спортивный батончик, он богат протеином, да, там просто кладезь полезных действий. Но если посмотреть состав и почитать его БЖУ, да, белки, жиры, углеводы, то окажется, что там углеводов в 10 раз больше, чем белков. Он очень калорийный. Да, они очень калорийные, и там тонна сахара. Да, поэтому, собственно говоря, хотите чистый протеин, это порошочек уже, да, который действительно дорого стоит. Это спортивное, специальное спортивное питание, где белка больше, чем углеводов, да, где правильно все рассчитано и так далее. Но для этого нужно, чтобы этот спорт был профессиональным, и на это вам указал ваш тренер. Когда он скажет вам, что, дорогой, твои результаты встали, ты дальше перестал набирать мышечную массу, да, нужно рассмотреть вариант. Да? А до этого стараться все-таки просто питание свое корректировать. Но это, наверное, уже в возрасте, ближе к 16-17 годам, когда организм конечно, сформировался. Конечно, явно не до пубертата, когда есть еще чему навредить. У маленьких детей, давайте назовем так, средней школы, для них это дополнительная нагрузка. Мы маленьким детям, прости господи, творог считаем в сутки по 50 грамм на первом году жизни. Чтобы они больше 50 грамм в день, рекомендуем, не давали творога родители, потому что это белок, и если мы дадим больше 50 грамм животного белка, 100 получается, да, и мясо, и 50 грамм мяса, 50 грамм творога. Получается больше 100 грамм белка, это дополнительная нагрузка на почки. Почки могут не справиться, отфильтровать большие молекулы этого белка. Да, будут нарушаться почечные канальцы, разрываться. Это, конечно, микроскопически, никто этого не заметит, и в анализе мочи даже не увидит, но это нагрузка на почки. Соответственно, эти почки потом на 5 лет раньше постареют. Вы никогда это не свяжете в будущем уже, будучи пожилым человеком. Но есть такие рекомендации. Да? Я говорю, мы у младенцев даже белок в твороге считаем. А что говорить про белок, когда там он чистый белок, да, в спортивном питании? Конечно, детям не нужно назначать спортивное питание, если в этом нету какой-то острейшей необходимости. Другой вопрос, если это питание не спортивное, а лечебное, когда ребенок находится в каком-то тяжелом состоянии по заболеванию, и он
находится в выраженном белково-энергетическом кризисе, да, в недостаточности, и он действительно не в состоянии съесть такое количество еды, которое ему необходимо, да, возможно, он перенес какую-то операцию на кишечнике, и часть кишечника отсутствует, не может всосать даже те микроэлементы, которые ребенок получает из еды. Тогда ему дают дополнительное питание. Высокобелковое, высококалорийное, да, чтобы он эту массу не то чтобы набирал, а хотя бы не терял ту, которая имеется. Это отдельная история, да, и это не нужно путать. Сейчас стали много выпускать различного питания, не будем делать ему рекламу, которая даже по телевидению идет. Вот там твой ребенок плохо ест, а купи вот бутылочку такого вот питания для детей, кто мало ест. И выпей бутылочку, и твой ребенок будет это классно набирать масло, и ты будешь как счастлив. Для взрослых гейнер называется, протеин или гейнер с большим количеством углеводов, а это вот замена только на детский лад. По факту это то же самое. Да, но только это не совсем правильная история. Конечно, это больше относится к медицинскому питанию, и это должен рекомендовать врач. И если у ребенка есть показания для того, чтобы это питание получать, то, конечно, врач, да, однозначно укажет вам на это. Да? В любом случае, прежде чем что-то давать, обсудите с врачом. Итого, резюмируем, пока у нас есть несколько секунд еще до перерыва. Если вашему ребенку необходимо спортивное питание, 10 раз подумайте, обсудите это с тренером, а потом еще и с врачом. И если все будут согласны, выберите определенную там тактику какую-то, и тогда по получению этого спортивного питания дополнительного, тогда, возможно, это будет безопасно для вашего ребенка. Ну и вот на этом, наверное, все. Ну, тут еще будет у меня несколько вопросов по поводу спортивного питания, но пока что абсолютно согласен, как человек с самого детства занимающийся спортом. Сейчас мы прервемся на несколько минут, послушаем новости, и потом вернемся к вам, дорогие слушатели. Оставайтесь с нами. Большим о маленьких. Есть что сказать? Говорите. +7 495 95 95 91 2. Вопросы ведущим. Ваше мнение. Ваше слово. Нам важно это слышать. Стас. Разберется? Четко. Разберется. Да. Стас Ай как просто разберется. Каждое утро с понедельника по пятницу на радио «Спутник». Разберется он. Бег, плавание, тренажерный зал. Лучшее «Экспрессо». Всем доброе утро. В эфире радио «Спутник Экспресса». Константин Придыбайло, Федор Мамонтов и Павел Кухаркин. Если смотрите нас в Рутюбе, то Павел выпадает из картинки. Наел щеки, уже в кадр не влезает. Говорил, чья корова мучала, понимаешь, уже наушники пополам разрываются, трещат. Да я похудел, кстати, за несколько дней на пару килограммов. Давайте погоду и наши лишние килограммы обсуждать не будем. Утренний заряд информацией по будням. Шоу «Экспрессо» с 7 до 8 утра на радио «Спутник». Адрес радио «Спутник» в интернете легко запомнить. Радиоспутник.ру. Радио, потому что радио. Спутник, потому что спутник.ру. Потому что в интернете. Радиоспутник.ру. Узнать за 90 секунд.
Запуск первого искусственного спутника Земли и полет Юрия Гагарина произвели революцию. Люди осознали, что им под силу то, что раньше казалось чистой фантастикой. Покорение космических просторов из мечты превратилось в конкретные проекты. Венера сразу заинтересовала советских ученых и инженеров. Эта планета похожа на Землю. Предполагалось, что Венера богата природными ресурсами, а значит, пригодна для обитания. Первый аппарат для запуска на нее был готов уже в 1961 году. Назвали его незамысловато — Венера. Но миссии успехом не заканчивались, вплоть до запуска Венеры-4 в 1967 году. Аппарату не удалось сесть на поверхность планеты из-за огромной температуры. Он просто развалился и сгорел. Но важнейшие данные на высоте 27 километров на Землю передать успел. Полноценно посадить аппарат Венера-7 удалось в 1970 году. Всего Советский Союз отправил к Венере 18 аппаратов. Удалось получить цветные изображения ее поверхности, провести анализ газовой оболочки и грунта. Но главный вопрос, можно ли там жить человеку, так и остался без ответа. Температура на поверхности Венеры 470 градусов по Цельсию, а атмосферное давление выше земного в 92 раза. Телефон рекламной службы «Радио Спутник». +7 495 950 6065. Радио Спутник. Новости. В студии Анна Грузлова. Здравствуйте. Польша на 50% сократила количество виз, выдаваемых гражданам стран Африки и Азии, сообщил министр иностранных дел республики Радослав Сикорский. В 2023 году в Польше разразился так называемый визовый скандал. Расследование показало, что отдельные сотрудники дипломатических и консульских учреждений за вознаграждение ускоренно выдавали документы гражданам стран Азии, Африки и Ближнего Востока. После инцидента польское правительство провело кадровые перестановки в МИД, ужесточило внедрение проверки и расторгла контракты с рядом посредников. Жители одного из районов Киева перекрыли дорогу, чтобы привлечь внимание к отключению электроэнергии, по данным украинских СМИ. Ранее сообщалось о частичном блэкауте и отключениях водоснабжения в городе. Мэр Киева Виталий Кличко сообщил, что после взрывов ситуация с электроснабжением остается сложной. Полиция Киева сообщила, что из-за перебоев с электроэнергией в городе усилила патрульные наряды, в том числе с привлечением спецназа. Несколько месяцев потребуется на восстановление крыши многоквартирного дома в Красноярском Сосновоборске, поврежденной огнем на площади 2000 квадратных метров, сообщил губернатор Красноярского края Михаил Котюков. По его словам, с людьми сейчас работают специалисты соцзащиты, составляются списки жителей, которым требуется помощь в расселении и восстановлении документов. Ранее Главное управление МЧС по региону информировало, что в Красноярском Сосновоборске тушат пожар в многоквартирном доме на площади 2000 квадратных метров. Позднее отмечалось, что из дома эвакуированы 200 человек. Затем в ведомстве уточнили, что 1 человек погиб, 2 пострадали. Пожар был ликвидирован. 16-летняя москвичка подожгла квартиру, пытаясь по указу телефонных мошенников вскрыть домашний сейф с помощью болгарки, сообщает прокуратура Москвы. По данным ведомства, девочке позвонил неизвестный и сообщил, что ей пришла посылка и нужно сообщить код из СМС, что она и сделала. После чего аферисты, выдавая себя за правоохранителей, вновь позвонили ребенку и, угрожая привлечением родителей к уголовной ответственности, велели установить на мобильный телефон приложение для видеоконференций и под их контролем найти деньги родителей. По указанию злоумышленников несовершеннолетняя купила в магазине болгарку и начала спиливать ей петлю от сейфа после того, как нашла необходимую сумму, и после чего произошло возгорание. Девочка была госпитализирована. В настоящее время ей оказывается необходимая медицинская помощь. Это все новости к этой минуте. Еще больше информации, фото и видео в Макс и Телеграм-каналах на Радио Спутник. Следующий выпуск на Радио Спутник менее чем через полчаса. Радио «Спутник». Разберемся. Москва, 91,2 FM.
Большим о маленьких. Вновь приветствую, дорогие друзья. Программа «Большим о маленьких». Меня зовут Александр Букарев. С нами на связи Антон Равдин, педиатр, который помогает нам разобраться в определенных болезнях, ситуациях, ну и, конечно же, позаботиться о здоровье наших детей. И вот в продолжении темы по поводу спортивного питания, можно ли детям или нельзя, мы пришли к выводу, что можно, но если это порекомендовал, скажем, тренер, и не на раннем этапе, а когда уже действительно ребенок фактически сформировался. А вот что по поводу тонизирующих напитков? Или, кстати, есть еще такие напитки, в которых там добавляют БЦА, витамины. Вот типа изотоников такие. Да. Вот их можно даже вот маленьким детям, скажем? Маленьким, это я имею в виду 9-10 лет, например. Маленьким детям я вижу единственный возможный вариант их применения только во время какой-нибудь кишечной инфекции для оральной регидратации. Как вариант их можно использовать. Хотя, собственно говоря, нигде таких прямых рекомендаций нет. Но, по сути, что мы пытаемся сделать? Мы пытаемся восполнить соли, минералы, которые там ребенок теряет с рвотой и диареей. Собственно говоря, все там как раз в этом растворе есть. И он изотонический, то есть он физиологической концентрации всех содержащихся веществ. Соответственно, лучше усваиваться, потому что гипертонические растворы, они не будут усваиваться, они будут только хуже делать при кишечных инфекциях, ровно как и гипотонические, которые будут давать отек только. Больше никаких других вариантов, когда их можно порекомендовать ребенку, я не вижу. По поводу энергетиков даже даре отдельно в передаче. Была такая тема затронута. Собственно говоря, тоже. Недаром их до 18 лет продавать запретили на государственном уровне. У нас теперь энергетики продаются наравне с алкоголем по паспорту. Наверное, явно не от того, что они такие безумно полезные, а от чего мы пытаемся наших детей оградить. Они и зависимость вызывают, и кардиомиопатию вызывают, и неврологические расстройства вызывают. Ничего полезного-то нету. Правда, это же искусственно созданное такое пинок такой твоему, не знаю, как сказать, настроению, твоей физиологии. Некоторые виды чая. Кофе, чай, пожалуйста, но только они немножечко по-другому это делают. Если бы это были напитки на основе кофеина, их никто бы так не запрещал активно. А тут из-за таурина именно? Там не только таурин же, там много всего в составе. Понимаете, это и сладкая газировка, плюс и вещества, которые вызывают учащенное сердцебиение, выброс гормонов в кровь, несвоевременный выброс, ненужный в этот момент. А потом наступает упадок сил. Потому что все силы, которые были резервные в организме, он уже их задействовал организм. А еще резервнее сил нету уже. И потом надо отдыхать. А человек говорит: ой, что-то у меня опять все, у тебя опять плохо, пойду еще баночку выпью. И выпивает следующую баночку энергетика. Это такой, знаете, замкнутый порочный круг. И, как правило, это происходит не как нам пытаются многие рассказать, что это вот хорошо, когда ты студент, и сессию там сдаешь, чтобы немножко подольше позаниматься, получше поучиться, а после сессии я обязательно завяжу с этими напитками. Никто не завяжет. Уже привычка сделана, сформирована, что вот мне, когда хочется спать или чтобы быстрее соображать, я иду и покупаю банку энергетика. Это модно. Вот стакан кофе – это не модно, а банка энергетика – это круто. Ничего крутого, ничего полезного, категорически нет детям, конечно же. Вот так вот. Хотя, признаюсь честно, сам иногда пью, но вот в том-то и дело, что иногда бывает настроение из разряда «я фанат вкусной водички», я обычно так ее называю, все сладкие, вот эти цветные, и энергетик я просто воспринимаю как очередная сладкая водичка вкусная. Но есть грешок, и понимаю, что многие также на них подсаживаются. Но вот видим,
опасность, но и в том числе, конечно же, для детей в первую очередь. А вот по поводу еды, вот мы говорили про спортивное питание, вот про порошки по большей части, там про гейнеры, еще про что-то. А вот если говорить про обычную еду, есть та, которую, не стоит давать все равно детям. Образно говоря, можно разделить обычную пищу, скажем, на взрослую и на детскую? В моем представлении нет. Потому что, попробую пояснить, потому что взрослые, когда вы говорите «взрослая пища», вы имеете в виду, что взрослый может себе чуть больше там чего-то позволить. Острая пища, наверное, взрослый может чуть больше себе позволить. Жареное в масле, наверное, он может себе чуть больше позволить. А почему? Просто потому, что он сам волен распоряжаться своим здоровьем, как в вашем случае с энергетиками. Да? Если вы хотите питаться неправильно, пить энергетики и есть картошку фри килограммами, да, то это ваш осознанный взрослый выбор. Вы, по крайней мере, сами понимаете, я надеюсь, понимаете последствия всего этого. А когда вы даете эту пищу ребенку, то вы не даете ему права выбора. Да, он бы, может быть, и отказался бы, если бы знал, что с ним через несколько лет от этого случится. А он не может этого сделать, потому что он пока не в состоянии, да, он еще пока маленький. Поэтому я думаю, что по-хорошему, что детям нельзя, так того и взрослым нельзя. Мы не берем грудничков, да, первого года жизни, которые, собственно говоря, кроме грудного молока и пюрированных прикормов особо ничего не едят. Да, к концу года кусочки и так далее. Мы говорим про подрощенных детей школьного возраста, условно. Да? Если мы ребенку запрещаем есть, условно, картошку фри, говорим, что это плохо, потому что она во фритюре, это быстрые углеводы, еще с кучей жиров, прям фу-фу-фу, то мы и взрослому скажем то же самое. Мы не скажем, что это ребенку вредно, а вот ты уже большой, ты можешь есть. Тебе полезно будет. Ты же потом явно пойдешь в спортзал сразу из вот этой сети бесплатных туалетов и золотые дуги. Как завуалированно прозвучало. Как-то так, да, я помню, что молодежь тогда как называла эту сеть быстрого питания сетью бесплатных туалетов, да. Не суть. Конечно, взрослый не пойдет сразу в спортзал после картошечки фри. 99% взрослых не пойдут. Ладно, может, кто-нибудь и пойдет. Не будем всех обижать. Поэтому, на мой взгляд, такого прям большого разделения, что детям нельзя, а взрослым можно, про дозу можно поговорить, да, пожалуй. Да, взрослым можно несколько чашек кофе выпивать в день, а ребенку школьного возраста, наверное, полпорции за сутки он может выпить, но не более. И то это не рекомендация, чтобы он пил кофе, да, а если мы говорим, можно ли, не навредит ли, да, да, возможно, но абсолютно не обязательно должно присутствовать в рационе. Да, можно ли взрослому соль? Да, можно. Чуть больше можно, чем ребенку, потому что у них массово-ростовые показатели, как минимум, просто разные, да, и так далее. Поэтому про дозу, да, можно говорить, а про качество самой пищи, того, что мы даем, да, пожалуй, нет. А вот здесь, наверное, я бы еще хотел добавить про привычку, потому что дорогие родители, которые нас слушают, это огромное влияние на будущую жизнь ребенка. Почему? Потому что если он привыкнет в детстве есть правильную пищу, или, по крайней мере, ту, что не является конкретно вредной, вредная пища, она хоть и будет существовать, но, например, как у меня было, как награда. Я прям помню, как я, если выигрывал соревнования, мы отправлялись в эту как раз сеть бесплатных туалетов для того, чтобы немного так перекусить. Как и многие делают, да. И впоследствии, когда ты смотришь еще некоторые мультики, в которых показывается, как дети уворачиваются от брокколи, как от чего-то страшного, для меня это было, брокколи, крутая штука. Очень вкусно. Крутая штука, абсолютно точно. И я ее очень люблю. Да. И, кстати... Если вы не любите брокколи, вы просто не умеете его готовить. Согласен. На пару.
Мягкая красота. Так вот, и как раз по поводу этого, вот вспомнил сейчас эту картинку, где там ребенок максимально отказывается от брокколи, истерит, но истерит он не только из-за еды, он еще по многим разным причинам. У него могут быть там, скажем, некоторые переживания, волнения, и вот одна из них — это метеозависимость. Многие, кстати, так думают... плавненько. Вот так вот получилось, да. Метеозависимость, она... Вот многие действительно думают, что больше к взрослым относится, а у детей ее не бывает. А все-таки вот говорят о том, что бывает. И я к этому склоняюсь, потому что сам даже в маленьком возрасте ощущал изменения в погоде всегда. И вот тут такой вопрос. У меня метеозависимый ребенок. Что делать и как быть? Ну, дети, подростки и пожилые люди, они действительно более метеозависимы, чем люди среднего возраста. Давайте так, наверное, охарактеризуем эти возрастные категории. По поводу конкретного вопроса. Сколько вашему ребенку лет? Давайте попробуем разобраться. Просто у меня метеозависимый ребенок. Окей, сколько ему? Если это годовалый ребенок, и вы просто с врачами уже все остальное отмели и поняли, что у него четкая связь с изменением погоды в его там, настроении, поведении, цвете кожи там, и так далее. Да, это одно. Если это ребенок школьного возраста, то это немножко другая история. Если это подросток, то, соответственно, тоже. Любая метеозависимость. Давайте попробуем провести такой какой-нибудь понятный всем пример привести. Сходили вы в баню, а там жарко, прям соточку нагрели, да, вы зашли там прям 2 минуты еле выдержали, и то наспор, и выходите. И у вас состояние близкое к обморочному. Да-да-да. Ну, потому что это вообще не для ваших сосудов нетренированных, с непривычки, дышать тяжело, голова кружится, вы весь красный, да, пот льет. Комфортно? Потом еще в лед и обратно. Ну это кто во что гораздо. Да. Под холодный душик или в ледяной прорубь, да, ну там у каждого свои экзекуции. Значит, некомфортно же. Вот примерно так же и человек метеозависимый себя чувствует. Сосуды играют, да, на изменение атмосферного давления. Факт. Изменяется же атмосферное давление. Изменяется. То есть это действительно такое не лжепонятие, что вот там метеозависимость – это что-то такое, как инопланетяне. Они вроде бы есть, но их никто не видел. Да, и есть ли они на самом деле, Бог его знает. Да, были ли американцы на Марсе, да, кто там высадился? Вроде были, а вроде и не были. На Марсе вроде точно не были, на Луне. На Луне, да, точно, да, прошу прощения. На Луне, а может и на Марсе. Ладно. Это я уж так, да. То есть метеозависимость на самом деле, да, она действительно существует, и она может проявляться даже у маленьких детей, прям у грудничков, у детей первого года жизни. Вы видите четкую связь обычно с изменением погоды, изменением атмосферных каких-то явлений, с изменением климата, даже микроклимата, там, то есть в комнате. Что делает мама, когда видит, что ребенок беспокоен? Первым делом берет его на руки. И она трогает, ой, жарко ему, надо его немножко раздеть. Или, ой, душно в помещении, надо проветрить. Это же тоже можно назвать метеозависимостью. Но перегрелся младенец в душном помещении. Плохо ему стало, дурно просто, дышать нечем. Голова чугунная, не своя. Он просто не расскажет вам об этом. У него единственный вообще вариант добиться хоть чего-нибудь, это просто сигнализировать свое недовольство. Да? И дальше уже люди вокруг начинают методом перебора пытаться удовлетворить его потребности, этого младенца. Подраздели, форточку открыли, воздух в комнате обновили, все, ребенку стало хорошо, он раз уснул спокойно. Красота же, красота. Абсолютно. С метеозависимостью примерно то же самое. То есть мы в любом случае это диагноз исключения. То есть когда мы исключаем все остальные причины, тогда мы можем говорить о метеозависимости. Да, в остальных ситуациях вот так вот прям сразу сходу сказать, что это исключительно метеозависимость, сложно.
сложно. Но если стандартно наблюдаешь... если стандартно наблюдаешь ситуацию, во-первых, когда, например, как у меня мама сильно подвержена изменениям в погоде, и я, если вижу, что пошел дождь, вышло солнце, потом опять пошел дождь, и меня так, повело, я уже быстренько подготовленную себе таблеточку от головы выпил и пошел довольный дальше. Но сам факт, вроде как это действительно через всю жизнь идет, и уже, нормально. Адаптируешься со временем, естественно, конечно. Плюс мы взрослеем, наш организм меняется, перестраивается. В вашем случае еще спорт есть в жизни, да, он тоже на самом деле многое дает и помогает набору мышечной массы, он все равно дает необходимость организму выстраивать новые коллатерали, то есть сосуды новые вырастают, улучшаются кровотоки, питание всего, что есть в организме, то есть человек оздоравливается в хорошем смысле этого слова в полном объеме. Соответственно, и проявления этой метеозависимости, они могут уменьшаться, с возрастом могут уменьшаться. У девушек, например, есть такой чудесный период в их жизни, как беременность, после которой вообще непонятно, в какую сторону все пойдет. У кого-то все, что их всю жизнь до этого мучило и заставляло страдать, да, ставили мигрени, голова болела ужасно, с аурами, так что не подойти, до тошноты, да, какие-то явления метеозависимости. Забеременела, родила и как бабка отшептала, как в народе говорят. Все прошло. Что это было? Что это было? Беременность. Хорошая вещь. А бывает наоборот? Бывает, что после беременности появляются, наоборот, какие-то сложности. Зачем нам про это говорить? Это правда. Не так все плохо, да. Не так все плохо, да. Чаще все хорошо. Но я сказал, что я таблетку от головы выпиваю. Может, есть какие-то еще методы, может, витамины какие-то, что-то, что помогает, с давлением сравниться, что ли, с уличным. Я не знаю, как это правильно объяснить. К сожалению, здесь научным языком не владею. Да нет, тут самый безопасный и правильный способ, он называется «ляг, поспи, и все пройдет». Просто взрослый человек, к сожалению, не всегда может себе это позволить. Это правда. Да. Что правда, то правда. Думаю, я могу в этом плане с вами 100% согласиться. Хорошо, тогда, получается, метеозависимость у нас все-таки существует. Это не выдуманная история, и она может быть как у детей. Кстати, вы сказали, что она отличается у младенцев, подростков, Отмечается, что она может быть у младенцев, и у подростков, и у пожилых людей. Это просто три такие основные категории. Просто у младенцев они пока маленькие, несовершенные во всех своих проявлениях, и неврологические, и терморегуляция не установившаяся и так далее. А подростки, пубертат, не пубертат, перестройка гормональная, все растет, гормоны бушуют, все это тоже вполне себе такая история возможная. И пожилые, собственно говоря, тоже все понятно. То есть, собственно говоря, это просто три категории, которые больше подвержены этому. Да, больше. Это не значит, что во всех остальных возрастах этого не бывает. То просто те, с кем чаще приходится общаться по этому поводу. У подростков, на самом деле, кстати, родители особо, честно говоря, панику не бьют никогда. Редко вообще так встретишь, чтобы приходили с такими жалобами. Они могут, конечно, разочек прийти к педиатру или к неврологу, пожаловаться. Но чаще всего, не знаю, то ли подростки не хотят, не соглашаются с родителями куда-то идти, себя обследовать, либо сами родители понимают, что, слушайте, не было никогда. А тут вон он какой стал, этот ребенок дерганый, не подойдешь к нему, орет все время, дверьми стучит, хлопает, голова у него постоянно болит. Конечно, так орать, конечно, болеть будет. И это не тронь, и все нормально будет. Главное пережить, перерасти, и все будет хорошо. Выбирает выжидательную тактику, собственно говоря, тоже почему нет, имеет право быть. То есть просто подростковый возраст, а не метеозависимость. Почему бы нет? Почему бы нет? А все-таки о прям малышах поговорим. И такая вроде бы тоже щепетильная тема о прелости. Есть, оказывается, распространенные типы опрелости у детей. Как их распознать и лечить? На самом деле, я бы сказал так, что родителям важно знать только про один тип опрелостей, с которыми они абсолютно точно самостоятельно смогут справиться. И основное правило здесь звучит
достаточно банально. Лучшее лечение – это профилактика. Профилактика пеленочного дерматита. Да? Очень много синонимов у этого пеленочного дерматита. Не принципиально, как это назвать. Но вызван он тем, что либо это очень неправильно подобранные подгузники, ребенок очень длительное время в них находится, не подходит каким-то образом сама ткань, самонаполнение этого подгузника, вызывая дискомфорт, раздражение, даже механически просто натирая. 2 агрессивных среды в виде мочи и кала, которые находятся в этом подгузнике, тоже, естественно, будучи агрессивными к младенческой коже, вызывают определенное раздражение. Да? Несвоевременная гигиена, не вовремя проведенная, несвоевременная она же, да, это гигиена. Меняли подгузник, а ребенок не какал. Посмотрели, вроде чистая попа, да, сняли один, надели второй. А мочу смыть-то надо. Она же там как бы во всех местах соприкосновения с подгузником на коже осталась, а там кристаллики солей могут быть. Это же все раздражает младенческую кожу. Поэтому меняете подгузник, в любом случае под водой-то можно подмыть. Уж в конце концов салфетки влажные есть. Салфетки влажные тоже могут быть разными. Да? Есть дети, кому абсолютно все равно. Их хоть ветошью протирай, у них кожа спокойно на это реагирует. А есть детки, которые крайне нежную кожу имеют и очень такую подверженную местным реакциям. То есть это прям приходится голову поломать, чтобы салфетки ему выбрать влажные. Потому что здесь вот чуть-чуть отдушка какая-то есть, раз, реагирует. Здесь вот хоп, чуть-чуть ткань, сложно ее назвать не мягкой, да, чуть-чуть погрубее, да, раз, тоже кожа реагирует. Приходится выбирать только те, которые очень мягкие, какого-то премиального качества, без отдушек, только с водой, без каких-либо консервантов. И вот только на них они нормально реагируют. Собственно говоря, да, почему нет? Детки индивидуальные, ровно как и взрослые, все мы немножко разные. Это нормально, это правильно, хорошо и замечательно. Соответственно, подгузники выбираем. Не стесняемся менять их, если понимаем, что по каким-то причинам после контакта с этим подгузником каждый раз появляется какая-то проблема. Не забываем своевременно ухаживать за кожей. Не забываем наносить защитные крема под подгузник. Крема много не бывает. Если это защитный крем с цинком или на основе вазелина, пожалуйста, он создает пленку. Есть состояние в жизни младенца, когда его стул становится более агрессивным, кал, когда зубы лезут, да, когда есть проявление в первые несколько месяцев какой-нибудь лактазной недостаточности, стул вообще водянистый, и да, могут быть сложности. Вот для таких периодов, да, эти крема наилучшим образом подходят. Фирм огромное количество. Тут важно не название, а важен состав. Главное, чтобы там цинк в составе был. Он обычно с этим справляется, да. Сменили подгузник, помыли попу, обновите крем. Собственно говоря, ничего такого в этом нет. Не забывайте, что малышу воздушные ванны тоже показаны и полезны. Он не может 24/7 находиться постоянно в подгузнике. Не должен. Мочь-то может, конечно, понятно. Но не должен он находиться 24/7 в подгузнике. Давайте ему возможность поголопопить немножко. Но постелите вы ему одноразовую эту пеленку впитывающую, пусть он на ней лежит, но написывает на нее, и ладно, и бог с ней. Они, собственно говоря, для этого и сделаны. Ничего такого в этом нету. И заживать быстрее будет, если было какое-то раздражение. Возможно, что-то не сказал, не вспомнил, но так общими мазками точно все. И самое важное, обычно при вот таком виде опрелостей складки не страдают, вот паховые складки не страдают. Если вы видите, что появляется мокнутие, что есть какие-то корочки, что появился какой-то неприятный запах от кожи, что появились какие-то элементы воспалительные в складках кожи, снаружи, появляется какой-то налет вот в этой области подгузника, да, в зоне, там, где подгузник, собственно говоря, защищает
вы идете к педиатру, не занимаетесь самолечением, потому что там дальше могут быть и местные антибиотики, противогрибковые и так далее. Дорогие друзья, запоминаем, это была программа «Большим о маленьких», а с нами был педиатр Антон Равдин. А прямо сейчас переходим к новостям. Не только слушать, но и смотреть. Весь эфир «Радио Спутник» можно увидеть. Открываем рутью.